А если двое человек разговаривают, а третий слушает, это уже театр. Густав Холубек, польский актер и театральный деятель. Это программа «Якутия Лайв. Человек». Меня зовут Ирина Ефимова. И сегодня у меня в гостях гость фестиваля «Территория Якутск», обладатель национальной премии «Золотая маска» Кирилл Люкевич. Кирилл, здрасте. Здравствуйте. Давайте сначала расскажем зрителям, в каком мы странном помещении находимся, что это за коробки сзади нас, что тут вообще происходит. Мы находимся на самом деле не в странном помещении, мы находимся в отличном помещении, такой отличный большой ангар-гараж. Возможно, здесь когда-то ремонтировали большие автомобили. И здесь мы, так как на улице дождь, а у нас сегодня по плану монтировка спектакля «Картон», поэтому мы все собираем здесь. Готовимся к тому, что завтра будем играть в спектакль. А спектакль «Картон», я вот, насколько знаю, вы уже его показывали, Да. И в финале там этот картон должен отправиться на переработку. Ну, не совсем так. Да, мы взяли за основу, так скажем, драматургии этого спектакля страницу по запросу в Википедии, по запросу «Картон». И из этого попробовали сделать спектакль. В основе, на самом деле, лежит простое исследование того, что мы можем в сценической форме, да, как мы можем преобразить, работа с самим материалом, самой фактурой, да, то, что есть в спектакле, это там 99%, условно говоря, картона, картонных коробок, крафт-бумаги, канцелярские ножи, коричневый скотч, то есть все, что мы привыкли понимать картон и работать с ним, да, и на протяжении часа, да, там есть череда, грубо говоря, таких аттракционов, да, в которых актер существует и исследует, да, то пространство, где он оказался с нуля. Как-то так, наверное. И все это, да, проходит сквозно через, картон, да, он, получается, когда создается из бумажной массы, потом из него делается картон путем расплющивания, потом склеивания особым образом, потом, как мы знаем, он собирается в коробки там, или в какие-то другие конструкции, потом мы его используем, и потом он в дальнейшем отправляется на макулатуру, там его перерабатывают обратно в ту самую бумажную массу, и потом заново его там расплющивают на листы, обратно собирают в картонные коробки. То есть это такой цикл. И мы провели аналогию с жизненным циклом человека, да, и поэтому вот такой, если мы упрощаем сюжет до очень простой схемы, да, то это, конечно, зарождение жизни, рождение, познание себя в этом мире, освоение, понимание себя по отношению к этому миру, дальнейшая смерть и, и возможное перерождение, выход куда-то на новый левел. То есть примерно вот так, и вот об этом наш спектакль. Но спектакль будет все равно немножко другой, да? Он каждый раз немножко другой. Я так понимаю, вот все ваши спектакли, они такие немножко, они все экспериментальные, и все каждый раз разные. Не совсем. Естественно, любой театр, он на то и театр, чтобы быть каждый раз действительно разным, да. Нет, есть конструкция, да, есть сюжет. Нет, спектакль-то на самом деле примерно по своей конструкции он такой, какой он есть, да. Естественно, да, там сегодня приходит новый зритель, да, поэтому он, естественно, другой. И, то есть мы не можем повторить сам спектакль 2 раза один и тот же, но это в любом театре так. А вот почему именно экспериментальность театр? Никогда не хотелось поставить прям классический спектакль? Тут это такой сложный вопрос. Я бы не сказал, что я вообще занимаюсь каким-то экспериментом в театре. Просто я иду когда мы делаем спектакли, мы всегда идем с командой, да, художников, да, всегда это актер, всегда это или актеры, всегда это драматург, да, сценограф, художник, да, кто отвечает за пространство, да, мы всегда идем от того материала, с которым мы работаем. Например, я знаю, что вы хотите поговорить про спектакль, да, там про граффити, да, наш уличный. Это наглядный пример тому, потому что я познакомился с человеком, с Никитой Касьяненко. Это как раз-таки актер того спектакля. И он актер профессиональный, но по совместительству он занимался граффити. И причем достаточно долго. То есть граффитист, он дольше, чем актер. И мы с ним познакомились, и я ему предложил: круто, ты очень
ты очень крутой, давай мы сделаем спектакль про тебя. И ты параллельно еще расскажешь про то, что ты знаешь, потому что про это очень мало знает кто. И вот мы так придумали, что мы будем делать спектакль про граффити. И дальше на определенном этапе встал вопрос, а как мы общаемся со зрителем, в какой форме, где мы это делаем. Мы можем это, грубо говоря, да, там снять помещение, нарисовать граффити, или он в процессе будет в этом помещении рисовать, да, или это может быть классическая сцена, да, условно говоря, да, там большой драматический театр, мы туда заходим, мы там выстраиваем пространство улицы, и вот он будет там рисовать, но нам стало в процессе понятно, что зачем нам это делать, если все то, о чем мы говорим, Находится на улице. находится на улице, и он к этому апеллирует. В том смысле, что он говорит, о, смотри, вот это нарисовал Паша, это мой друг. А с Пашей мы познакомились, Конечно, мы можем это воспроизвести, но зачем, если это действительно есть на улице, и мы можем этим пользоваться? Вот, таким образом, отвечая на ваш вопрос, что и это вошло в зону, ну вот, в зону эксперимента, но это в первую очередь пошло от материала. Ну, то есть мы начали работать над спектаклем про граффити, про конкретного человека, и отсюда логично вытекло, что это мы делаем на улице. Дальше стал вопрос, как мы общаемся со зрителем. И для меня очень важный опыт сыграл, когда он мне в 2 часа ночи говорит, а пошли порисуем. И вот мы идем с ним вдвоем, очень интимная атмосфера, да, какую-то такую, ну, какую-то темноту, там куда-то перелезаем, там идем, и при этом он себя ведет абсолютно спокойно. Он рассказывает также, продолжает о жизни. А для меня это большой стресс внутренний. То есть для него это комфортно, а для меня внутренне некомфортно, потому что я не привык к такому, к таким законам. Ну, то есть у него определенное восприятие мира свое, к которому он привык, у него правила игры. У меня совершенно другое. И вот этот вот опыт, когда мы вдвоем что-то делаем, и тот человек, который тебя ведет, он как бы тут как рыба в воде, а ты как бы, а у тебя нет другого способа, кроме как вцепиться за него и сказать, ну веди, да, потому что я по-другому не умею, да. Тут стало понятно, что это в данном случае очень важный, тоже именно для этого спектакля, ну, очень важная форма, да, отсюда, да, там вот мы поняли, что это 5 человек зрителей, и они встречаются с этим граффитистом на улице, он к ним подходит и говорит, привет, погнали. И дальше он их ведет, зрители не понимают, куда он их ведет, но по пути он действительно, ну, то есть мы попытались максимально погрузить зрителя в контекст. И, ну, естественно, это впадает в зону эксперимента, да, но по факту мы шли от простого. Да, не было изначально, знаете, идеи, а как бы нам так что-нибудь такое придумать, чтобы это было такое очень экспериментальное и неожиданное. И сначала на этот спектакль шли не театралы, а да, люди... Да, это нам было очень важно, потому что в первую очередь у граффитистов есть такая крутая штука, что у них есть у всех страницы свои, и они там не палят щи. Ну так. Ну, знаете, они фоткаются без лиц. И вот мы создали такую страницу в Инстаграме, это была страница Гаспа, да, где он стал, у Никиты есть еще такая особенность, он помимо этого всего снимает на ВХС-камеру, и, ну, вот эти, помните, пленочные, да, такие, которые с рябью. Да, там у нас такие были раньше. Вот, и фотик аналоговый, ну, то есть с пленкой. Он что-то рассказывает иногда в жизни, и он говорит, у меня есть фотка, и показывает. И таким образом и сам спектакль тоже строится, да, и в этот Инстаграм мы стали заливать эти фотографии, да, и набрался круг людей, которым это интересно. И там мы анонсировали то, что, типа, давайте сходим погуляем. То есть это даже не спектакль как таковой, он, то есть это такое, чуть шире спектакля, мир шире спектакля. Мы пишем, давай погуляем, у меня есть идея для вас. И люди пишут в директ, типа, давай, вот. Ну и дальше мы уже там налаживаем коммуникацию, да, и говорим, что это вот так будет, вот так, будем гулять вот там, это вот так-то, да, и все-таки вау, давай. Ну, спектакль «Экскурсия», вот тогда родилась это. Да, очень тоже важно, что это экскурсия, потому что многие приходят на спектакль, экскурсию, как это мы, да, там назвали, и такие говорят, блин, а это что, театр был? Я вообще не люблю театр. Уже после спектакля? Да, я вообще не люблю театр. Ну, типа, в детстве был пару раз на каком-то этом, а что еще можно такое посмотреть, а что еще такое бывает, да? То есть, когда мы подтаскиваем к себе зрителя, который, возможно, даже, ну, таким образом заходит, у него такой способ входа в пространство театра. То есть, ну, сегодня есть разный театр, да, но есть люди, которые нормально не интересуются театром, да, а вот сходив на такой спектакль, да, им, возможно, ну, станет более чуть-чуть интересно. А в какой момент пошел театральный зритель? Как они это воспринимают? Ну так они потихоньку начали подходить. Потихоньку. Тут примерно у всех одинаковый был выход из этого спектакля, у всех шок. Ну в том смысле, что мы входим, мы вот привыкли надписи на стенах, это плохо. Пишет там Коля Козел,
Маша любит Сашу. А есть вот ребята, которые этим занимаются более профессионально, и там рисуют вот это вот, знаете, мазня такая, когда написано Шейди, к примеру, да, там не Бэнкси, который рисует красивые картинки, да, а вот написано там какое-то английское слово «вау», да, и все воспринимают это, ну, блин, пачкает стены, чувак, зачем ты это делаешь? И я абсолютно так же к этому относился, когда мы начали создавать спектакль. Я говорил, ну, Бэнкси круто, Бэнкси крутое граффити. А Никита говорил мне, что, ну, нет, это попса. И вот сейчас, на самом деле, я идентично думаю, что Бэнкси действительно попса, а вот те чуваки, которые выходят и пишут свое имя на стенах, они делают что-то очень важное. А с полицией проблем не было во время спектаклей? Конечно, были. Но тут тоже такие странные. Понятно, что мы сделали все возможное в этом спектакле и вообще делаем всегда все возможное, чтобы, ну, safety first. Поэтому безопасность превыше всего и для зрителя в первую очередь, потому что никто не хочет, чтобы это все закончилось. Ну да, конечно. И мы максимально стараемся сделать из этого зрительский опыт таким, чтобы, ну, как будто бы все что-то не так, но на самом деле по факту, да, все очень логично, правильно. Но вот именно за этот спектакль ты получил золотую маску. Ну, видите, да. 27 лет. Это не совсем я получил проект «Человек в маске», спектакль, получил золотую маску в номинации «Эксперимент». То есть команда художников за этот спектакль получили маску, да. Ну, это команда, которая постоянно... Да, вот это как раз-таки я, Никита Косененко, это актер, наш драматург Настасья Федорова и Василий Севастьянов, он был продюсером этого проекта. Ну вот каково это получить вообще вот золотую маску, там, 27 лет? Когда мы входили, мы как бы, честно, у нас был такой с Никитой разговор перед началом, там, перед одним из первых прогонов или спектаклей, я говорю, что, ну вот честно, мы сейчас можем отыграть на 5 зрителей, вот у нас потом еще 5, и потом еще 3, и все. Но это уже было очень круто, и мы с ним именно на этом этапе обговорили, потому что мы провели огромные исследования. Исследования того, что вот есть вот этот мир, мы его исследовали, мы попробовали понять его законы, понять законы его существования. Мы очень много поняли про Никиту, мы очень поняли много друг про друга. Вот этот сам опыт... Исследование? Исследование, да, вот очень крутое слово, да. Исследование, которое лежит в основе спектакля. Мне кажется, в основе каждого спектакля хорошего лежит очень крутое исследование. Исследование материала, исследование темы, исследование... Да, если лежит исследование, то это всегда очень круто. И причем это исследование, как проведено определенное исследование в рамках репетиции создания, а потом же с этим исследованием, в продолжении этого исследования, мы выходим к зрителю. И вместе со зрителем мы продолжаем исследовать. Ну, то есть, например, да, вот люди входят, там 5 человек, и говорят, граффити говно. Люди пачкают стены. Это ни зачем. Это, вот знаете, теория разбитых окон. Да? Один нарисовал, все разбивает дальше и портит. Да? А тут Никита говорит совершенно другую точку зрения. Он говорит, что вообще-то, ну, то есть, вы можете думать, как думаете, я скажу о своем, да, и рассказывать про свою жизнь через, соответственно, призму, да, и люди с чем-то выходят, кто-то выходит в том же, да, но в большинстве случаев это все заканчивается тем, что люди как бы, там еще так интересно, что у нас есть спектакли, ну, мы разрешаем фоткать, это отлично, люди фоткают, делятся чем-то, да, и их что-то поразило, они фоткают во время спектакля. Иногда бывает, ты смотришь пост, ну, там в Инстаграме в том же, да, люди фоткают, и мы понимаем, что это в этом месте спектакля, это в этом месте спектакля, это в этом месте спектакля. А потом обычно залетает 1 или 2 фотки не из спектакля, но тоже с фоткой на граффити. И то есть мы понимаем, что вот у зрителя, да, ну, как бы мы привыкли к этой среде, да, ну, грязные стены, и как бы и все. И мы их не воспринимаем, да, уже, ну, то есть. А как бы, например, там идешь, и есть такой граффитист в Питере еще «Смысл», да, и вот я четко помню, да, кто-то выкладывает фотку, пам-пам-пам-пам-пам-пам, и потом дом, верхушка дома, и там надпись «Смысл». И точно этого на маршруте нету, то есть человек, да, вот шел уже после спектакля, да, думая о своем, или, может быть, это сильно после спектакля, да, и вдруг обратил внимание, что кто-то вот туда залез, написал туда эту надпись «Смысл», и зачем-то он это сделал. Ну, то есть прикольно, что чуть-чуть идет... Угол зрения смещается, да? Да. Просто немножко. А как удалось перенести этот спектакль в Москву тогда? Да, это отдельная такая... Если это, ну, завязано целиком на Питере, Питере, да, вот, на как? Питере. Это отдельная такая тема, как сайт
специфический, ну, то есть спектакль, сделанный в определенном театральном пространстве, который работает только по этим законам, да, переносить в какой-то другой город. Конечно, это было, на самом деле, вот территория, фестиваль предложили нам, давайте сделаем тоже, ну, тоже спектакль, отдельный маршрут в Москве. Мы такие, давайте, но нам для этого надо сделать спектакль. Ну, то есть у нас есть Никита, который он актер со своим багажом, да, у нас есть я режиссер, у нас есть драматург, у нас есть продюсер, но при этом нам спектакль приходится создавать абсолютно заново. От драматургии до поиска локаций, да, и мы там несколько раз ездили в Москву вначале, искали подходящие локации, встречались с местными райтерами, да. Никита что-то рассказывал о Москве, о своих взаимоотношениях с Москвой. Потом мы, когда второй раз заехали, мы уже начали это собирать. Как раз-таки вот в этом месте, смотри, вот такая та-та-та-та-та-та. И получилось на самом деле, что это, ну, то есть два тематически схожих спектакля, то есть про человека и граффити, да, вообще про граффити, про свободу. Ну, условно говоря, про граффити. Но глобально это два очень разных продукта. Ну, то есть... Потому что разные города. Потому что разные города, да, и даже я могу сказать, что тема... Ну и граффити разные, или там пришлось ему... Нет, конечно, ничего не рисовали, все разное. Тема питерского спектакля, она отличается от темы московского спектакля, потому что питерский спектакль проходит под мотивом, под лейтмотивом того, что граффити — это... Ну, гуляешь, пиво, отдыхаешь, можешь шашлыки параллельно жарить. В общем, про какой-то вайб такой легкий, ну, потому что в Питере действительно оно под таким предлогом, потому что в Питере не закрашивают стены, они могут по 7 лет висеть, как бы вот красивые, ну, то есть какие-то цветные куски висят и висят, потом их перекрасить, потом придут через 7 лет новые, или те же ребята еще там что-нибудь нарисуют, да, и все вот так. В Москве, конечно, другой. В Москве нет граффити, в том смысле, что приходят ребята, они бахают кусок на самом видном месте, в самом крутом, его утром уже нету, да. Но вот этот процесс, то, что они это делают, и они знают, что это закрасят, но они то, что это сделали, ну, это, знаете, как такая, то есть done. Вот в Москве как бы вот есть такая специфика. И, естественно, через да, там... вызов, через преодоление, да? Да. Они на расслабоне, как в Петербурге. Да, да, и, соответственно, вот эти два спектакля, они этим и различаются. То есть даже в Москве у нас он темпоритмически намного быстрее проходит. Ну, то есть, условно говоря, в Питере мы 2 часа так спокойно проходимся, а в Москве мы 1,5 часа прям куда-то пробегаем. Ну, то есть они разные по таймингу получились. А вот насчет минимализма. Команда у вас небольшая, и во многих работах там 1 актер, 2, 3, сами спектакли не очень длинные, да? То есть это такой минимализм сознательный или это просто потому, что так дешевле тупо? Вообще стараюсь не исходить из расчета так дешевле. Ну, менее энергозатратно. Нет, конечно, нет. Мне кажется, что вот в театре есть, ну вот, мы начинаем какое-то исследование. И, ну, есть идея, чтобы не воротить туда что-то, что там будет лишнее. И не делать это без чего-то, что будет, ну, то есть, вот что надо, то и делаем, да, ну, то есть, лишнего не приносим, в том смысле, что, ну, мы же можем без этого, мы же можем без этого, мы же можем без этого, да, вот давайте прям, вот что, ну, сконцентрироваться на том, что надо в первую очередь, да, и точно так же, что без этого мы не можем обойтись, без этого мы не можем обойтись, да, ну, то есть, как-то, наверное, также мы идем от материала, ну, и видите, ну, то есть, я бы не сказал, что все спектакли короткие или все спектакли вообще... Каждый подход к каждому материалу, к постановке каждого спектакля, это каждый раз исследование, потому что мы на входе не знаем, что у нас, ну, к чему мы придем, и поэтому каждый раз мы изобретаем спектакль, каждый раз мы изобретаем способ взаимоотношений со зрителем, каждый раз мы переизобретаем жанр, ну, то есть не вставать на какие-то, это уже проверенные рельсы. А предметом исследования может стать что угодно? Мне кажется, да. Ну, тут важно, чтобы сегодня эта тема, ну, была важна нам, зрителям, ну, то есть нам всем, наверное, да. То есть иногда это больше на это запрос, да, вот, ну, то есть вот «Человеком в маске», мне кажется, это получилось, что вот именно в этот момент именно запрос на это был очень мощный. Когда читала биографию твою, в 20 лет ты создал свой театр. При этом, ну, я так понимаю, что тогда еще учился на актерском, да? Да, не был ни режиссером, да. ни вот.
Как вот так вот можно пойти и сделать свой театр? Ну, это не была как бы стационарная какая-то площадка, да, идея была в том, что вот мы группа лиц, да, там, актеров, мы все были актеры, да, и нам интересно просто пробовать, изучать. Мне кажется, так всегда начинается, да, с каких-то проб, а почему бы не попробовать, ну, то есть, как мы это видим. Вот. Так оно и росло, ну, то есть тот театр уже пришел к логическому завершению, да, мне кажется, это назывался театр Немы, да. Ну вот, ну была там, грубо говоря, костяк из 5-7 человек, актеров, да, с которыми мы это начали. Потом я поступил на режиссуру уже, пока учился, да, вот мы продолжали, вот с Игорем как раз-таки примерно в то время сделали этот спектакль «Картон». А новый проект «Театр Блоха», Мгм. расскажи про него, пожалуйста. Ну вот, я не знаю, как вы успели узнать, но 27 мая, 3 дня назад, мы открыли театр, да, естественно, мы к этому готовились очень долго, мы искали конкретное помещение, конкретные люди были в этом заинтересованы, да, потом была стройка, естественно, потом была репетиция создания спектакля конкретного, да, «Волк», мы открыли с премьерой. Ну, это Очень- самый маленький театр, сцена метр на метр. Да, ну, то есть, Так это вообще говоря самый как? маленький, я могу сказать, что точно это самый маленький в Питере. Ну, насколько это самый маленький там в мире или в России, я не знаю, но в Питере он объективно самый маленький. Ну, это сцена реально метр на метр? Да, абсолютно. И Вот, это настоящая сцена? вот видите, я сижу, вокруг меня вот, наверное, вот столько вот есть пространства. Вот где вы сидите, там примерно первый зритель сидит. То есть вот так? Да. Тут там примерно 2-3 человека, там еще второй ряд есть. Всего 6 зрителей помещается при максимальной рассадке. То есть нам уже пишут, мы сядем на пол. Мы отвечаем, что вот мы сделали все возможное, чтобы влезло как можно больше человек, поэтому на пол, к сожалению, уже ну вот вообще никак никто не повесит. Ну разве что вот под меня сесть. Но это просто условно обозначенное пространство или это прям реально сцена метр на метр? Реально сцена метр на метр. У нас в этом театре есть как бы все. Ну, то есть, мне кажется, это такая, То есть занавес там? конечно, занавес, свет, фойе, туалет, вход, Буфет. гардероб, буфет, закулисье. Ну, у нас объективно есть все составляющие этого театра. Просто, ну, у нас есть такой запрос, ну, на то, что, ну, ну, чтобы оно все было. Ну, в том смысле, что, ну, это важно, наверное. Ну, то есть есть вот, грубо говоря, большие театры, да, там самые большие, мы знаем, да, в Питере, да, там условно Александринский, Большой драматический, да, есть театры поменьше, малодраматический, театр Комиссаржевской, есть негосударственный театр там. И вот у нас самый маленький театр, и у нас тоже все это есть. Считается, что все актеры мечтают сыграть Гамлета, а все режиссеры мечтают его поставить. У тебя Да. есть такой спектакль мечта? Если честно, у меня лежит экспликация, написанная на Гамлета. Пока она не нашла реализацию, ну, в каком-то конкретном месте. Какого-то вот спектакля мечты, ну, мне кажется, его нет и его не может быть. Спектакли возникают не по порядку, не по какой-то там хронологии или там по очередности. Ну, то есть они возникают в моменте. Ну, то есть мне кажется, что вот откуда возник «Человек в маске»? Случайно он возник, потому что я познакомился с этим человеком. Вот мы просто познакомились, подружились и его сделали. Не было в этом какого-то плана. То есть план был другой. Ну, то есть я хотел ставить другой спектакль совершенно, да, и даже начал его репетировать, но совершенно в других системе координат, да. Но так сложилось, что вот произошла такая встреча, и мне показалось, что именно сейчас остро необходимо, нам показалось, да, вот эту вещь сделать. И мы ее сделали. И так, мне кажется, вот нам кажется сейчас, что вот театр «Самый маленький Блоха», вот именно сейчас он нужен. И мы его сделали. Ну, билеты уже проданы вперед на... Да, мы столкнулись с этим. Прошло 3 дня, мы продали 5 спектаклей, и вот уже на июнь, но мы готовим вторую премьеру. Она выйдет, я рассчитываю, что она в июле выйдет, в начале. И, ну, также мы стараемся сейчас добавлять дат, чтобы у всех зрителей была возможность. То есть пока я бы не сказал, что у нас кто-то не может попасть. Ну, то есть все, мне кажется, кто хотел на старте купить, все купили. Вот, ну, дальше как идет. Ну вот Петербург, он вообще очень театральный город, да, и там и зрители,
скажем так, искушенные, избалованные. Ну да, на свое время, там лет 5 назад было прям прикольно. Конечно, нужно искать там какую-то свою нишу, да, чтобы как-то выделиться, как-то найти своего зрителя, да. То есть это логично, когда в Петербурге новый театр появляется, он ищет свою нишу путем экспериментов, путем там чего бы то ни было. Вот. А как ты считаешь, провинциальный зритель, он отличается или московский зритель? И насколько отличается? Ну, конечно, отличается. Вот делали, например, спектакль московский, да, «Человек в маске», и понятно совершенно, что, ритм жизни другой, ритм людей другой чуть-чуть образ в хорошем смысле. Ну, то есть просто по-другому город сам задает какие-то векторы, направления. Ну, поэтому именно вот и делали в Москве другой спектакль, да, потому что зрители по-другому реагировали. Ну, то есть иногда были какие-то, такие штуки, например, в середине спектакля в питерском, как я вам рассказывал, «Человек в маске», да, мы там, помните, мы говорили про вайб, про такое легкое, да, вот это вот, что мы рисуем, тут гуляем, вообще хорошее настроение, вот в Питере вот про такое, да. И вот посередине спектакля у нас такой условный антракт, где мы приходим в такой граффити-спот, это место, где много-много-много граффити. Никита, слушайте, а хотите чаю? И все такие, что? Чаю? Он достает чай, говорит, вот мне мама сделала чай, там, разливает всем чай, и все стоим, пьем, легко так отдыхаем. В Москве не получилось такой штуки. Ну, то есть, когда мы попробовали, да, там несколько пробных было, то есть это так не работает. В Москве у нас был объявлен перекур. Что, давайте перекурим? Курим? Что, погнали? Ну, то есть, видите, даже другой чуть-чуть ритм задает город, да, и, соответственно, и зритель действительно, то есть там, в Москве, нам показалось, что вот этот вот чай, он как будто бы все немного всех сильно выбивает из колеи, да, и... В общем, не показалось уместным. Да. А вот именно перекур, да, там в Москве вот очень получился классно. Извините, я все про алкоголь, про сигарет, про граффити, я вообще такой... А от якутского зрителя есть какие-то ожидания? Честно, нет, я здесь первый раз, никогда не был. С удовольствием прилетел сюда, пока отличные впечатления. Но ты приехал как участник фестиваля «Территория». Вот, может быть, немножко о фестивале, для чего они нужны участникам, зрителям. Но зрителям понятно, это возможность посмотреть на что-то новое, что-то другое. Вот, а участникам они зачем? У «Территории» есть еще такая крутая очень штука, когда со всех, такая программа, когда вот в Москве как раз мы параллельно совпали, да, это когда студенты со всех городов, регионов приглашаются в Москву, да, и там open call приезжают, учатся. Ну, то есть как тоже такая лаборатория месячная, да, приезжаем, мы исследуем театр, да, мы друг с другом взаимодействуем, мы друг с другом знакомимся в первую очередь. Вот это очень, очень важно в театре, потому что мы вот так вот косвенно всех друг друга знаем, но вот так вот реально, да, посидеть 15 минут, да, с человеком, то есть не всегда находится ситуация, да, а тут получается, что вот ты приехал из Твери, я приехал из Питера, или там вот вы из Якутска, да, мы вот встретились, о чем-то поговорили, и мы понимаем, что, мы, похоже, думаем очень, очень одинаково, а давай работать вместе. Это же очень круто. Это же очень круто. Например, нас позвали, «Территория» пригласила нас в Москву, и для нас это очень, очень крутой шаг, потому что мы хотели поехать в Москву, мы хотели сделать спектакль. Так срослось, что как раз-таки был запрос, да, и мы приехали. Вот. А почему в Якутске решили сделать картон именно? Это организаторы предложили или это ваш был выбор? Наверное, скажем так, что было несколько предложений. То есть, условно говоря, да, там где-то много актеров. Очень. И они все очень заняты в петербургском репертуаре, да, и там банально на 2 дня собраться, слетать. Мы в Питере не всегда стыкуемся все вместе сыграть, да. Там с «Человеком в маске» другая история, да, нам надо было приезжать заранее, зимой, смотреть, где тут граффити. потом осенью, потом весной, да, и вот сейчас мы бы смогли его сыграть, да, после месяца его делания, да. Как-то пришли к общему выводу, что вот этот спектакль можем попробовать здесь сделать. И вот современный театр вообще, что это такое? Вот, как ты это можешь сформулировать? Да, мне лично кажется, что современный театр — это тот, который есть сегодня. Причем, нет какого-то конкретного, что вот от этого до этого.
То есть вот все, что происходит сегодня в разных театрах, да, это и есть современный театр. Наверное, не скажу, что это там условно должен быть такой жанр, такой формат, там, улицы, не улицы. Нет, нет, вот все, что сегодня делают в разных театрах, да, это вот современный театр, мы созвучны времени все, кто бы не работал в театре, да, все сегодня работают, занимаются современным театром. Ну а какие-то классические постановки есть, которые вот прям нравится смотреть? Вообще, я люблю театр, реально, я люблю его всю жизнь и люблю во всех проявлениях, и с удовольствием хожу действительно на разные сцены, к разным художникам, да, прихожу, смотрю, вступаю в диалог в какой-то с тем, что сейчас происходит на сцене, да. Стараюсь смотреть как можно больше, ну, то есть не всегда получается, да, особенно посмотреть то, что реально хочется, да, в том смысле, что, например, в Москве идет спектакль сейчас, да, и не всегда получается, да, там выбраться, но стараюсь, да, люблю театр. Вот, и я еще так понимаю, что вот в этой команде очень, ну, важен каждый, да, и поскольку пьесы у вас тоже не готовые, да, а рождаются в процессе, вот, то очень важен тоже драматург. Вот расскажи, как ты нашел своего драматурга? Не всегда, опять же, спектакли исключительно рождаются по ходу, да, там, мы делали спектакль сейчас в Карлсонхаусе, там, спектакль по Королю и Шуту, да, туда мы как бы вот вошли со списком песен. Что вот, и вот с этим вот опытом, который у нас есть по отношению к группе Король и Шут, причем он есть на самом деле у каждого, то есть так же как про Цоя, да, вот мы делали спект, да, ну то есть про Цоя знает каждый, и каждый к этому как-то относится, кто-то как к легенде, кто-то как мне папа рассказывал, кто-то еще как-то, да, ну также Киш, да, там мы все знаем, что есть там надписи, странная музыка, но мне кажется, каждого это касается. И вот мы входим туда с нуля, да, естественно, начинаем что-то репетировать, начинаем что-то понимать, да, и тут тоже каждый раз по-разному, да, в спектакле «Апрель», где мы про Цоя, да, там у нас каждый говорит про себя. В спектакле «Сказки Шута и Короля», например, там получилось так, что драматург реально писала пьесу, да, с нуля, да, мы придумывали сюжет, какой на какой это все ложится, да. Но есть, например, спектакль, вот сейчас репетирую, 9 июня будет предпоказ. Это спектакль по пьесе Константина Стешика «Голова». То есть современная драматургия. В театре на Литейном у нас была читка. Есть такой Володинский фестиваль в Петербурге. Он проходит в театре на Литейном обычно. Куратор там, Марина Дмитриевская, Виктор Рыжаков. Виктор Рыжаков ответственен за программу «Первая читка». Это когда отправляются пьесы современные, то есть со всей России могут люди отправлять, и ридеры вычитывают пьесы, которые, ну, им кажется, сегодня хорошо, круто звучат, и дают их режиссерам и актерам на пробу прочитать. Ну, и там, условно говоря, штук 10 читают. Ну, это как часть репетиционного периода, да, то есть вот мы сели за столом, мы читаем пьесу, разбираемся в ней, о чем, как она звучит, как ее лучше прозвучать, да, то есть не показать эскиз спектакля задача, то есть не сыграть спектакль, да, а именно прочитать тот материал, с которым мы столкнулись в первую очередь, вот. И вот так вот читаются, да, там пьес 10. Ну вот, и театр на Литейном в этом году мы вот эту пьесу прочитали и предложили мне сделать из этого спектакль. Вот поэтому сейчас делаем. Ну, то есть в данном случае работа с драматургией, уже написанной, мы с нуля не входили. А вообще как быстро ты спектакли делаешь? Ну, все зависит от ситуации и от предлагаемых обстоятельств. Нет, ну просто есть режиссеры, которые там работают очень быстро, есть люди, которые, ну, то есть у каждого свой темп, то есть. Тут очень много зависит от предлагаемых обстоятельств, да? Ну например, хорошо, спектакль, который самый быстрый и самый долгий, да. Самый быстрый мы выпускали спектакль по пьесе Уфо Ивана Верпаева в Александринке в этом году, потому что задача была в том, что мы за один день заходим на сцену, и нам надо к вечеру, чтобы все уже работало. А это спектакль, такая тотальная инсталляция была, в том смысле, что там была выставка уфологии
вот представь себе, блэкбокс огромный. И вот там вот у нас выставка уфологии, посередине там несколько экранов, которые проецируют монологи актеров из этой пьесы. Посередине стоит корова, от нее там трубки идут, которые добывают из нее слерм светящийся. Над всем этим висит летающая огромная тарелка. Все это работает, там каждому экспонату, которых там более 40 штук, написана экспликация. И вот это все нам удалось реализовать за один день. То есть утром мы зашли, а вечером это все уже работало, и на утро пришел первый зритель, и на второй день. Вот это самый быстрый. Понятно, что тут имело место огромный, колоссальный просто предподготовительный период, да, когда мы все это подготовили, все это сделали, ну, то есть с целой командой, да, там был и видеохудожник, и саунд-дизайнер, и художник, и драматург еще один, помимо Ивана Воропаева, да, потому что Иван Воропаев пьесу написал, да, мы вот каждому, там, имеется в виду, экспликация была написана к каждому экспонату, вот. И вот получилось, что мы все это подготовили, и вот так вот быстро, пах, зашли, и, ну, по факту у нас не было места ни для репетиции, ни для чего, да. Ну, там, с актером мы встречались в индивидуальном порядке, где-то там в репетиционных помещениях, да, ну вот, как бы, что мы на месяц зашли в Александринку и там месяц это ставили, ну, вот, вообще такого не получилось. К сожалению, да, но мне кажется, что получилось, было кайфово, ну, то есть все сработали на отлично, да, а самый долгий, наверное, ну, вот, можно сказать, «Человек в маске», потому что мы его сговорились о том, что мы делаем такой спектакль в сентябре, а выпустили его в мае. Потому что я заканчивал 4-й курс, у меня был еще диплом, там спектакль, у меня был еще диплом письменный, у Никиты были выпускные спектакли, которые он на 4-м актерском курсе учился. То есть у меня выпускной режиссерский, у него выпускной актерский. Вот, он тоже там играл дипломные спектакли, параллельно учился, все пары, сессии, да, и мы потихоньку такого делали. Весной пошли искать места, и в мае его как раз смогли собрать окончательно и в июне выпустить. Ну, то есть вот мы его делали так неспешно год. Хорошо. Какая самая приятная для тебя, самая классная реакция зрителя? Ну вот, например, был такой, мы про это постоянно рассказываем, был такой парень, к нам записался на спектакль «Человек в маске». Ну, условно говоря, мы как бы так 18+. Ну, потому что. Вот. И он пришел к нам на спектакль, как бы мы так с трудом договорились на то, что он пойдет, но он сказал, что все, мне мама там разрешила, эти дела, вот. И он пришел на этот спектакль, и он прям мелкий, ну, типа 14 лет ему, наверное, ну, прям школьник такой, вот. И он ходил, он, видимо, ну, пришел на такой тру, а как бы спектакль не про тру и не про граффити, на самом деле. И на выходе он как бы что-то быстро ушел, на самом деле, ну, как-то какого-то, вот в моменте мы не осознали, ну, то есть, ну, вот он был, да, там, хорошим таким зрителем, с удовольствием слушал, смотрел, да, но после спектакля мы даже ничего не подумали, ну, то есть, зритель, вот. А потом, спустя неделю, он написал снова в Инстаграм, говорит: «Привет, Никита, я хочу с тобой встретиться». Мы такие все: зачем? Ну, в том смысле, что реально непонятно, зачем встретиться, что так зрители обычно после спектакля не пишут. Ну вот, но потом мы поговорили с ним, договорились встретиться, и вот он встретился с Никитой, там дал ему свои стикеры какие-то, которые он тут же, ну вот, после спектакля сделал сам, и просто поговорил с Никитой за жизнь, в том смысле, что он говорит: то есть ты, получается, профессиональный актер. Никита такой говорит: да. Он говорит: а где ты учился? Никита говорит: я учился в театральной академии, там вот это. И мне кажется, что вот на него произвело какое-то вот глобальное впечатление вот такая встреча, да, и у многих как бы рушится, но многие понимают это, что он актер, и он граффитист, да, и это как-то стыкуется, да, но вот тут вот, что вот этот человек, который пачкает стены, да, что он на самом деле, ну, да, там, вот с таким бэкграундом, да, что он, да, там, вот студент театральной академии, да, там, это, как-то не стыковалось, да, и он сразу такой: блин, я вот тоже думаю в Питер поступить, вот, а куда, скажи, а как это. Ну, вот как-то это было очень, очень круто. Мне кажется, что ему спектакль очень мощно в него попал. Как-то про жизнь ему помогло что-то понять. То есть как-то повлияло, может быть, да? Ну, да, не конкретно, что там граффити хорошо, плохо, или там, что надо идти учиться, да, а вот как-то вообще про какие-то правила жизни, возможно.
Я могу, я не знаю, может быть, это совершенно не так, я сейчас рассказываю, как-то это романтизирую, да, но нам так вот обоим показалось, и нам вот этот парень очень сильно, мы всегда про него рассказываем, да, потому что, ну, это действительно такая очень яркая была встреча. Вот особенно то, что произошло после, потому что в моменте спектакля ничего особенного не было. А в какой момент ты понимаешь, что спектакль получится? Сразу после мысли о том, что это провал. Ну вот бывает такой этап, когда ты думаешь, блин, явно что-то не то. Как-то мы неправильно что-то делаем. Наверное, есть такой этап всегда наступает, что, наверное, что-то пошло не так. Ну, такое секундное, ну, мне кажется, так по жизни очень много по отношению к чему, да, там, ты чем-то занимаешься, ты думаешь, блин, зачем? я зря это делал. Вот, а потом как-то, наверное, складывается и получается, что да, все получается. Когда понятно, что исследование, которое вы, скажу проще, без шуток, исследование, которое вы начали, когда ты понимаешь, что оно куда-то движется, оно не стоит на месте, что вот мы хотим вот это исследовать, да, и мы как бы хотим, и у нас дальше ничего не получается, да, и мы вот стоим, и мы оказываемся в той же начальной точке. А когда мы начинаем продвигаться в этой точке, пусть чуть-чуть, пусть каплю, да, ну, то значит, он уже как бы на каком-то этапе, значит, он уже получается. Ну что ж, спасибо большое, Кирилл, Да. за интервью. Спасибо вам большое, с вами было очень кайфово. Это была программа «Якутия Лайф». Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.